Здравствуйте, дорогие мои подписчики и гости канала. Пока не началась работа в саду, стараюсь переделать всю работу в доме. Ну а в этом мне помогает мой супруг, помогает создать уют. В конце этого видео покажу, что он сделал своими руками, и думаю, что эта идея понравится каждому, и многие возьмут себе на заметку. А я навожу порядок, создаю уют, перебираю гардероб и пополняю гардероб. А помогает мне в этом наш любимый Василек. Ведь впереди весна, впереди лето, и хочется поднять себе настроение, хочется новинок для души и для настроения. Сейчас на сайте любимого Василька очень много новинок, шикарное разнообразие на цвет, на вкус, на любое предпочтение. Для спальни выбрала вот такой спальный комплект постельного белья. Это бязь. У нас кровать размером 2 на 1,80 м, поэтому размер всегда комплекта выбираю евро. Простынь здесь размером 2,20 на 2,40. А можно выбрать на резинке, заказать. У меня просто заправляю с 4 сторон, припуски хорошие и просто никогда не вылазит во время сна. Вот такой расцветки, вот такого рисунка простынь и наволочки. Наволочки, подушки у нас размер 50 на 70, наволочки всегда выбираю с запахом. Можно выбрать на молнии, но меня устраивает запах. Немного наволочки великоваты. Но во время стирки ткань дает усадку, поэтому этот размер даже очень хорошо подходит для подушек. Пододеяльник двухсторонний, посмотрите, здесь расцветка как наволочки и как простынь, а сверху уже другой рисунок, и мне он очень нравится. Вообще комплект постельного белья всегда выбираю в тон нашей спальни, чтобы он ярким пятном, постельное белье, не выбивалось. Пододеяльник у нас на пуговицах. Можно выбрать просто с разрезом, можно выбрать на молнии, но меня устраивает на пуговицах, потому что с молнией может сломаться, нужно будет менять, ну всякое бывает, да, а на пуговицах застегнул, и очень хорошо, не будет наружу выглядывать одеяло, что часто бывает, если это просто разрез. Пододеяльник размер 2 на 2,15, ткань, я уже сказала, бязь, состав 100% хлопок, ткань тонкая, такая дышащая и хорошо подойдет как раз в жаркий период для лета. Вот такое вот качество, такое переплетение. Ну и давайте посмотрим, какими вещами я пополнила свой гардероб. Верх я ношу 48 размера и выписывала все вещи 48 размера. Размер в размер, все отлично подошло, идеально сидит. Полусвободный, не облегает сильно. Ну вот комфортно прям вот размер в размер все подошло. Ткань здесь идет такая толстоватая, тепленькая. Состав полиэстер 95% и эластан 5%. Спущенный рукав, свободный покрой. Рукав не длинный, длина 7/8, но я люблю. Немного вот так вот приподнимаю и ношу как 3/4 рукав. Прямой силуэт, сбоку принт, очень красивый, блестящий. Пошив здесь идет швейное производство от Натали. Отличное качество, безупречное качество, швы все аккуратные, чистые, просто прям вот без претензий. Шикарнейший джемпер, буду носить с удовольствием. Цена джемпера 1013 рублей, не сказала. Здесь перед вами туника в полоску, на лето взяла, 48 размера, цена 1080 рублей. Снизу вот такая вот шнуровка, завязывается, очень красивый, интересный принт. Полоска сейчас в моде, и широкая, и тонкая, любая, на любой вкус полоска. Здесь состав идет хлопок 95% и лайкра 5%. Вот такая вот горловинка, спущенный тоже рукав, прямой рукав и прямой силуэт. Комфортная кофточка, и самое то под белые брючки будет летом идеально.
Брюки выписала 46 размера, бедра у меня не широкие и идеально сел этот размер. Здесь идет модель спереди эко-кожа, очень такая тонкая, нежная, основа трикотаж у эко-кожи, а сзади такой плотный трикотаж. Состав здесь 74% хлопка, 20% полиэстера и 6% лайкры. Очень хороший и качественно сшитый поясок. Посмотрите, резинка здесь прошитая, что не будет скручиваться. Прорезные кармашки. Такого прямого, зауженного слегка силуэта брючки. Очень красивые и сейчас очень модные. Цена брюк 1539 рублей, и к брюкам выписала вот такую футболку, белую с принтом на груди, 48 размера, состав 100% хлопок, пошив от Натали. Безупречное качество, здесь спущенный рукав, прямой рукав, 3/4 длина, прямой силуэт, отличное безупречное качество пошива, все ровненько, принт. Очень всегда качественный выполнен, можно гладить, можно стирать, можно отбеливать, никогда не пострадает, всегда будет вот в таком первоначальном виде. И выписала футболку черную, хлопок 100%, цена 539 рублей. Нужна была базовая футболка под кардиган, под жакет, ну и под любой верх. Прямой силуэт. Небольшой короткий рукав, вот такой вот О-образный вырез горловины, очень красивая футболка и, конечно же, идеального качества пошива. Любимый Василек в последнее время все чаще и чаще покоряет меня своим разнообразием, своим качеством и, конечно же, низкими ценами. Таких цен при таком качестве нигде не найти. И для вас с удовольствием оставлю ссылочку в конце видео в описании. Переходите, выбирайте, радуйте себя, родных и близких. Камин для души, для уюта в доме муж сделал своими руками из того, что оставалось после строительства частного дома и после ремонта. Единственное, что приобрели очаг. Муж сделал сначала корпус того размера, который нам нужен был, чтобы здесь идеально вписался между столовой и гостиной. Камин находится в центре дома. Сначала сделал корпус из ДСП, потом обшил натуральным деревом, дерево выкрасил. Столешницу сделал из ламината, также из ламината сделал и стоечку у камина. Ну и потом обложил декоративным камнем. И также есть элементы натурального дерева, как украшение. Вот такая красота у него получилась, очень радует глаз, создает теплоту на душе. И глядя на такую красоту, хочется всегда, чтобы запахло свежесваренным кофе и пирогом яблочным с корицей. Очень уютно, комфортно с таким камином и тепло. А на этом я заканчиваю свое видео. Всем хочу пожелать отличнейшего настроения, удачи во всех делах. До новых встреч, до свидания.